по улицам Бог, слушал мысли прохожих, и в невидимом сердце кольнуло иглой. Каждый третий твердил: «Ну за что мне все, Боже? Не хочу я так жить», думал каждый второй. С интересом прислушался к мыслям мужчины, прицепилась к бедняге тоска, словно спрут. У него накануне украли машину. Хорошо, что не жизнь, а машину найдут. Улыбнулся создатель едва уловимо и взглянул на красавицу с рыжей косой. А ее перед свадьбой бросил любимый, променяв на свободу семью и кольцо. Хорошо, что сейчас верным мужем не стал бы. Он от больших страданий тебя уберег. Он всегда таким будет, красивым, но слабым. Разве этого хочешь? Спросил ее Бог. Но никто не услышал его откровений, только ропот и стон с переходом на крик. Если б поняли люди всему свое время, научились бы жить и ценить каждый миг. Каждый день был бы новым открытием счастья, и желание жить никогда б не прошло, если б поняли люди хотя бы отчасти. В каждом плохо всегда есть свое хорошо.